Так, ну вы сами просили, поэтому как бы... Ну вот это вот, в смысле. Давайте посмотрим, бля. Класс. Я гусею с вас, люди. Двери закрывать не учили в детстве, слышишь? Безопасно, знаешь, что это? Опа, ты чё, гонишь, закрой. Чё ты такой? Слышишь, завязывай уже. Блять, это чё, бунт? Пусть, может, хватит? Дед, чё такое? Почему котам можно, мне нельзя? Я мечтал быть котом, может быть. Человек, сука, дай коробку. Я кот, люблю коробки. Ну да пошёл ты нахер. Что ты мяу? Что надо вообще, что ты меня лапаешь? Нет, я тут посижу, можно? Чмошник, привет, мои шоколадочки. Больная, что ли? Че гавкаешь? Нет, ты серьезно думаешь, что гуси так разговаривают? А что твоя подруга тупая изображает? Типа, Дан думает, что я так клюю зерно, вот так вот, да? Это что, мне, что ли? Это я заслужил сам, да. Это я молодец, это я гусь, это я. Надо одевать на кольца, да? О, давай, дед, ты сможешь, я верю в тебя. Ну, сюда. Ай, дебил! На тебе еще попыточку. Кинешь у меня, буду кидать тебе жопой на эти палки. Это называю одиночество просто. Играешь с гусем в это что? Это не Counter-Strike точно, это какая-то штука. О, красавчик! На еще? На. Ай, блин, ну за что ты такой дебил, блядь? Может тебе очки принести от пиздюка того? Что ты от меня хочешь? О, я смог! Это был мой. Раз ты такой мудак и забираешь мои игрушки, вот, блядь. Пошел ты в пизду, старт. Ну не выгоняйте, пожалуйста. Нет. Пососамбус, не хочешь? Пососамбус. Хочешь выгнать меня? Залезь сюда. Вот любитель повыгонять гуси. Ну лезь сюда. Кто хочет гусиные коки? Вот, сука, дудку забрал. В следующий раз я отберу твою жизнь. Эта песня посвящается тебе. Старый олень, да ебал меня. Не дал кидать кружочки на палочку. А теперь... Че вы все собрались? Всем нравится моя музыка, что ли? Три дебила смотрят на гуся. Отвратительно. Не поймите неправильно, но у меня здесь квест. Не могли бы вы посодействовать гусям? Я понял. Никакой помощи от вас дождаться не стоит, да? Хотя очко жирное. Стелс. Стелс — это моя жизнь, да, кружечка? Вот мы и встретились. Ой-ой-ой. Здрасте, можно пройти? Будешь биться с гусем, что ли? Что ты так встал? Я же найду способ сюда залезть. Я хитрый. О! Вот, я коробка. Я коробка! Отстань от меня. А, спасибо! Гусь за попу кусь. Это чё? Да, это все очень интересно, до свидания. Ключи садовника очень дешево, забираем. Так, здесь у нас, что здесь у нас, по-моему? Гусям нельзя? Вот это я не понял. Ой. Садовник, я дико извиняюсь. Ох, блядь. Как вы достали с этими табличками меня уже все. А, это ТВ-магазинчик, он теперь типа для меня всегда открыт. О, там касса есть. Можно дзынкнуть? Да ладно вам. Что за бред вообще? Все выгоняют меня. Выходи. Очко. Очкарик. Ну, давай мячик попинаем. Давай, за мячом, беги. Ясно. О, я хочу то радио, но побольше. Че у нас здесь такое? Хочу сделать объявление. Я хочу, чтобы в этом городе перестали гнобить гусей. Нам надоело вот это вот все постоянно. Они идут, мне пора заканчивать. Всем удачи, всем пока. Все, нет. Дура, дай самолет. Лети тогда он в будку свою сиди там. Давай, удачи. Это к тому, кого названиваешь там, слышишь? Он гонит! Не было ничего такого, не было, нет, даже не трогал его. Ну блин, ну алло. Ну, самолетик хотя бы дай. Да, гноблю, да. В смысле? Ты чё, осмелел, что ли? Ты ж боялся меня постоянно. День добрый, кстати. Теперь ты живешь в этом гараже, понял? Куда собрался? На тебе морковочку, не грусти. А как тебе остаться в закрытом пространстве? Со мной! Ну, наверное, умер там просто, бедный. Ты вообще ноги моешь? Это пиздец, слышишь? Ну я и что? Ну бывает. Это неприступная крепость для вас. Это вне вашей юриспруденции.
Я не знаю, гусиные очень сложно, у нас таких слов нет. Юриспруденции, пенденции. Юриспуси. Вау! Но другой лук, совсем по-другому выглядишь. Я даже перестал тебя чморить, по-моему. Я беспалевность, я тишина. Я часть стола. Я жирная ножка стола. Так, слышишь, садовод. Ты заслужил это учесть, понял? Ты заслужил. Ха-ха, как дела? Помнишь меня? Ты не заслужил, я тебя и так много мучил. А вот эта вот тетка с веником достаточно бесявая мадам была. Огромный гусь терроризирует город. Тяни, блядь, пожалуйста, сломайся. Настал гусь-апокалипсис. Ну да, ты тоже меня доебал. Давай-ка ты поныряешь там немножко. Ублюдок, понял, вот как меня гонять по пабу? Маленький город в еще маленьком городе. И развалю этот дом. Я гусила. Ну, типа Годзилла. А, идите нахер. Кто хороший мальчик? Бля, ай. В смысле, это типа как коровкам, чтобы она не потерялась? О, мои пусечки. Мои любимые колокольчики. Ну, ну еще, конечно, есть, но это звонкие. Да, и те звонкие в холодную погоду. А, блядь.